Холодно у нас, холодно. Добрый день, друзья! Собрали для вас кадры зимы в наших краях. В станице Гастагаевской снега выпало, так что начали снегоуборочные машины даже ездить. Метель. Все началось, значит, 6 января, похолодание, страшный ветер, снег, метель. Порывы ветра бешеные, просто, конечно, где-то какие-то несчастья, у нас просто неудобства. Это второй приход зимы в этом году. Первый был где-то в районе Рождества, после Рождества холода были, но сейчас более серьезные. То есть сегодня вот уже 11 число, то есть 6 числа. Ну, снег как выпал в первые 3 дня, потом, значит, не падал. Метель прекратилась, устоялась. Снега не особенно много, но вот этот ветер, конечно, 3 дня кошмарил всех. Кошмарил. У меня только одно неудобство, то что забыл, что вода солита в бачке омывателя. Пришлось срочно ликвидировать эту ситуацию. Снежные юки. О, второй день зимы. В наших краях ручей замерз. Все замерзло. 6-7 градусов. Хорошо у меня гараж не заметает, так что я прокатился по снегу. Год не катался по снегу. Все нормально. От соседа меньше повезло. Пришлось ему откидывать. Полчаса откидывал. Дверь гаража не мог открыть. Ну а так все хорошо. Воробьи в Анапе охреневшие, потому что снегом засыпало, а как выживать в этих условиях, они не знают. Третий день зимы, я даже умудрился немножко натаскать снега. Ну, снега мало, только наполовину теплицы в ней хватило. Ну и просто из азарта просто. Вдоль теплицы немного намело снега, вот я его подобрал. Теплицу занес. Но вообще, конечно, снега мало. Почему? Потому что дует дикий ветер до 100 километров в час, порывы. Вот. Поэтому так вот. Ну, в отличие от прошлого года, когда 3 дня снег без всякого ветра падал, 50 сантиметров нападало, этого нынче нету. Моя плоская крыша в безопасности, как и многие балаганы. Вот овощеводы, которые занимаются на Кубани овощами, теплицами, они их называют балаганы. Вот немножко снега. Но бочки, конечно, у меня брошенные. 3 дня назад я вычерпал из одной воду, чтобы все не перемерзло. Обстановка на дорогах тяжелая, но особенно вот этот перегон Геленджик-Новороссийск, там ветер страшный, там сдувает вообще. Я помню, ехал при ветре, просто машину трясло. Вот. А я сегодня ездил, друга возил в Анапскую, то есть я проехал напрямую в Анапу, через всю Анапу, значит, в Анапскую, и потом обратно поехал через Сады. Везде дороги, в общем, нормальные. Ну, для меня, для сибиряка, и зимняя резина липучки у меня стоит. В общем, я проехал нормально. Но местами есть переметы, и ветер там свистит, вполне возможен гололед, нужно быть осторожным. Ну, я настолько осторожный, что вот сейчас продлил ОСАГО, и плюс купил страховку на случай, если в меня въедет какой-то черт незастрахованный. В прошлом году я ее не решился купить, ну а сейчас ситуация становится все хуже. С каждым месяцем она все хуже. Вот по данным МВД, например, с ноября идет рост угона автомобилей на 10% каждый месяц. Ну и с ОСАГО, я думаю, что народ будет экономить. Они и так, многие кабанцы экономят на этом, как и на зимней резине. Поэтому стараемся не выезжать и вообще на дорогах осторожнее. Конечно, вот эти вот наши переживания такого прихода зимы, они смешные для моих друзей из Кемерово. Сегодня там минус 33, так что будем жить и радоваться. Но, скажем, в Анапе все-таки есть проблемы. Если вас интересует переезд, вы хотите купить квартиру в Анапе, то посмотрите такой паблик в Телеграме
ПВА в Анапе. Ну, подслушано в Анапе. Да, есть типичная Анапа, по-моему, еще какая-то Анапа. В общем, вот там, вот в эту вот неделю идут, конечно, кошмарные сообщения. Люди просто-напросто мерзнут. В микрорайоне Гаргипия просто холодно. Они спят под 2 одеялами. Дети одетые как на прогулку. Ну, такие вот кошмары. Там, конечно, особенная история. Краснодар теплосеть получила во владение, на кормление этот микрорайон, все там застроили. Ну, не то, что Краснодар теплосеть, по-моему, за этим стоит еще банк Кубань Кредит, который многим чем владеет вокруг Анапы. Вот. Почему-то они хронически не дотапливают свои дома. Просто температура теплоносителей низкая. Я думаю, что поэтому мэрия этим озабочена, собирает совещание. Но, судя по сообщениям, которые я с утра прочитал, то есть сегодня люди пишут, не особенно это помогает. Так что, а у нас, ну, лично у нас благополучно, у нас станица Гастагаевская, у кого собственное отопление в своем доме, тоже нормально. Хотя есть проблемы, конечно, с электричеством на других краях станицы. У нас, слава богу, после реконструкции тьфу-тьфу-тьфу, и напряжение нормальное. И ну, практически не отключают, да. В общем, Анапа это просто рай, но есть определенные трудности. Так что вот насчет квартир, ну такая проблема будет, но все-таки вот эта зима, вот первая зима в районе Рождества, она длилась дня 3-4. Вот так, да, этот приход зимы уже где-то 6 дней, да, 5-6 дней. То есть просто на этот случай летом покупаете себе этот обогреватель, нормальная сплит-система, чтобы она тоже работала, вот, чтобы пережить эту неделю. Да, в Анапе есть такие трудности. Теперь вы к ним готовы. Всего доброго, друзья. Пока-пока.